Пане Євгене, от у мене питання до вас, а потім я попрошу всех наших експертів прокоментувати. Вот те, що казав пан В'ячеслав, що насправді Була спроба провести адміністративну реформу за часів правління Ющенка. Якщо ваша партія настільки просувала ідею регіонів, регіонального самоуправління, чому за часи, коли ви мали свого президента більшість парламенті, ви не сильно просунулись в цьому напрямку? А зараз це питання настільки гостро стало? Ви ну, знаєте, я, я можу додати тільки до того, що ми все время ставіліс підчеркнути роль і значення регіональної власті. И в наших документах это прописано как одно из условных условий, поэтому и называется она региональная, так сказать, партия. Но не получилось, так как мы хотели, потому что действительно мощная централизация. И люди, которые пришли к власти, значит, они начали концентрировать эту власть в своих руках. Ну, так и все забирать... же ваши люди пришли да? Да, мы поэтому критически мы признаем сегодня ошибочность позиции руководителей партии, которые вели к этому, да. Я не могу сказать, что это вся партия, да. Партия на сегодняшний день наработала целый ряд таких хороших, добрых материалов в этом отношении. Но мы должны признать свои ошибки признаю свои ошибки, надо думать, как исправлять сегодня. Мы сегодня предлагаем, как это лучше сделать. У нас совпадает сегодня. Я скажу, вот, допустим, что касается вот региональной власти и опыта работы и так дальше. Ведь те документы, которые сегодня наработаны, они еще не являются следствием последних, так сказать, двух недель -то или месяцев и так дальше. Они были наработаны, начинали нарабатываться еще при Ющенко, потом в последующем, так сказать, при Януковиче передавались и так дальше. И сегодня уже мы имеем как будто подготовленный такой материал. Задача состоит сегодня, вот как его привести в механизм в действие. Вот это сегодня очень узловый вопрос. И то, что сегодня экономика летит вверх домашками, я это прекрасно понимаю. Мы сегодня затронули вопросы взаимоотношений с Россией. Я беру Запорожскую область. Мы работали раньше, с общий товарооборот с Россией составлял 73%. Можете себе представить, как экономика Запорожского региона связана на них. Поэтому она и успешная была, что она работала. И представьте себе, что с каждым годом мы обрезаем, обрезаем эти нити, и к чему мы приходим. Вот сейчас... Скажем, такой мощный завод, как автозавод наш, он действительно мощный у нас завод, но нету такого на Украине, как наш завод. Он обязан на сегодняшний день сократить и 20% только работы. Почему? Потому что основные поставки шли на Россию. Россия перекрывает этот канал. Взять мо моторостроители наши, да, авиационные двигатели, которые они сегодня производят, но нету более мощных двигателей в мире, чем тот, который изготавливаем мы, для Антеи, для наших. Но сегодня мы говорим, как мы можем поставлять эти двигатели государству, который на сегодняшний день находится я бы не могу сказать, что в военные отношения с нами, но в достаточно напряженных военных отношениях связях тобто, находится Россия. Так на вот, нашей территории цены есть. Вот, військовый... А вы знаете, никто же войну не объявлял. Это делается очень хитро. Я честно говорю, я не ожидал вот я лично да, могу сказать я не ожидал, что такой вариант возможен. Я сам задаю вопрос, что это за зеленые человечки? Ну что это за люди? Почему они ходят? Почему их никто не арестует? Почему их никто не заберет? И так дальше. Да? Оказывается, это достаточно очень хитрая спецоперация.